Пока все ждут атаки США на Иран, началась другая война совсем рядом. Почему воюют Афганистан и Пакистан? Вступят ли в войну Индия, Китай и Саудовская Аравия? Переговоры США и Ирана пока безуспешны. Американцы срочно эвакуируют дипломатов и членов их семей с Ближнего Востока, но продолжают настаивать на мирном решении вопроса. Орбан и Фицо создают комиссию по дружбе. Венгрия и Словакия пошлют делегацию в Украину проверять нефтепровод. Зеленский приглашает Фицо на разговор в Киев. И немного науки. Калифорнийские исследователи научно подтвердили теорию о пьяной обезьяне. Что это такое и почему действительно важно? А теперь об этом подробно и по делу. Это один день. Подпишитесь, поставьте лайк этому видео и оставьте свой комментарий. Заранее спасибо и начинаем. Пакистан объявил открытую войну талибам в Афганистане. Войска нанесли удары по Кабулу и другим афганским городам. Министр обороны Пакистана Хаваджа Асиф заявил о начале открытой войны с талибами. После вывода войск НАТО ожидалось, что в Афганистане воцарится мир, и талибы сосредоточатся на интересах афганского народа и мире в регионе. Однако талибы превратили Афганистан в колонию Индии. Они собрали в Афганистане всех террористов мира и начали экспортировать терроризм. Они лишили свой собственный народ основных прав человека. Они отняли у женщин права, которые ислам гарантирует. Пакистан прилагал все усилия для поддержания нормальной ситуации прямыми путями и через дружественные страны. Он вел полномасштабную дипломатию. Но талибы стали марионетками Индии. Сегодня, когда предпринимаются попытки агрессии против Пакистана, хвала Аллаху, наши силы дают решительный ответ. В прошлом роль Пакистана была позитивной. Он принимал 5 миллионов афганцев в течение 50 лет. Даже сегодня миллионы афганцев зарабатывают себе на жизнь на нашей земле. Наше терпение переполнилось. Теперь это открытая война между нами и вами. Теперь это будет «Дама-дам маст каландар» — война за независимость. Пакистанская армия пришла не из-за моря. Мы ваши соседи. Мы знаем все ваши тонкости. Аллаху Акбар. Пакистан нанес авиаудары по военным объектам талибов в Кабуле, а также в провинциях Кандагар и Пактия, сообщил пакистанский телеканал PTV со ссылкой на данные властей. Он передает, что в результате атаки погибли 72 афганских военных и еще 120 получили ранения. По данным некоторых ОСИНТ-аналитиков, пока не подтвержденных, ВВС Пакистана нанесли удары по объектам движения «Талибан» в Кабуле и Кандагаре. Афганские СМИ сообщают, что под удар якобы попала штаб-квартира талибов. Среди погибших могут быть высокопоставленные представители движения и десятки бойцов. Также распространяются сведения о возможной гибели верховного лидера талибов Хайбатуллы Ахундзады. Однако, даже спустя полсуток после ударов официального подтверждения этих сообщений ни от властей Пакистана, ни от представителей Талибана пока нет. Афганистан заявляет о гибели 55 пакистанских солдат в результате операции на границе в четверг вечером. Дорогие соотечественники, в ответ на недавние авиаудары пакистанских сил в провинциях Нангархар и Пактия, сегодня вечером около 20:00 из провинций Нангархар и Кунар начались массированные атаки. Молитесь за нас. Начальник Генерального штаба Народной армии Афганистана, бригадный генерал Мухаммад Фасихуддин Фитрат, выступил с видеообращением, посвященным ответным операциям и угрозам в адрес военного режима Пакистана. Моджахеды начали операции возмездия против пакистанских постов на линии фронта, и благодаря великому Аллаху и его милости большое количество вражеских постов было захвачено, а также значительное число военнослужащих и боевиков пакистанского военного режима было убито. Мы уверяем мусульманский народ Афганистана, что никогда не оставим без ответа любое вторжение на наши посты. Мы ответим кулаком на любой вызов и уверяем, что наши оборонные силы обладают возможностью защищать всю территориальную целостность страны. Для пакистанского военного режима наше послание таково: они получат решительный ответ на любые действия против наших постов. И если они вторгнутся на любую точку нашей страны, получат немедленный и убедительный ответ. Мы уверены, что наши оборонные силы, благодаря Аллаху, обладают достаточной мощью, чтобы, если кто-то пожелает сделать Афганистан небезопасным, наши войска смогут сделать так, что противник не будет безопасен даже в своих центрах власти и в столице страны — Исламабаде. Министр информации Пакистана Ата Тарар сообщил, что Пакистан отразил попытки афганского Талибана использовать беспилотники для атак на объекты в Абботабаде, Сваби и Навшере. Абботабад известен военной базой и академией пакистанской армии.
Заявление Тарара последовало после того, как представитель Талибана Забихула Муджахид объявил о воздушных ударах по военному лагерю возле Файзабада, позициям в Новшире и Аббатабаде, якобы в ответ на ночные рейды пакистанских сил по Кабулу, Кандагару и Пактия. По данным Талибана, удары были направлены на ключевые военные базы и стратегические объекты Пакистана. Тем временем представитель талибов заявил, что Афганистан стремится к мирному решению после ударов Пакистана. Как уже говорилось ранее, Исламский Эмират Афганистан стремится к мирному решению. Мы неоднократно проводили переговоры с пакистанской стороной, неоднократно встречались и обсуждали эти вопросы. К сожалению, Пакистан до сих пор не желает урегулировать эти вопросы путем диалога и мирного подхода. Китай глубоко обеспокоен эскалацией конфликта вдоль Пакистана, афганской границы, заявило в пятницу Министерство иностранных дел Китая. Китай внимательно следит за ситуацией. Пакистан и Афганистан — это соседи, которых нельзя сдвинуть с места. И оба являются соседями Китая. Как сосед и друг, Китай глубоко обеспокоен эскалацией конфликта и глубоко опечален жертвами. Китай выступает посредником в конфликте между Пакистаном и Афганистаном по своим собственным каналам и готов продолжать играть конструктивную роль в снижении напряженности и улучшении отношений между двумя странами. Министерство иностранных дел Китая и посольство Китая в Пакистане и Афганистане работают с соответствующими сторонами в обеих странах по этому вопросу. И Китай обратился к обеим странам с просьбой обеспечить безопасность китайского персонала, проектов и учреждений в Пакистане и Афганистане. Европейские страны также высказывают глубокую озабоченность происходящим. Великобритания выражает глубокую озабоченность в связи с резкой эскалацией напряженности между Афганистаном и Пакистаном. Мы призываем обе стороны немедленно предпринять шаги по снижению напряженности, избегать дальнейшего ущерба для гражданского населения и вновь включиться в процесс посреднического диалога. Итак, в чем суть конфликта? Пакистан настаивает, что воюет не с Афганистаном, а с террористической группировкой «Талибан», активной как на территории Афганистана и захватившей там власть в 2021 году, так и на территории Пакистана. Пакистанский Талибан или Техрик-и-Талибан Пакистан был сформирован в 2007 году несколькими вооруженными группировками, действовавшими на северо-западе Пакистана. ТТП совершал атаки на рынки, мечети, аэропорты, военные базы и полицейские участки, а также контролировал территории, в основном вдоль границы с Афганистаном, но иногда и глубоко внутри Пакистана. Группировка также воевала вместе с афганским Талибаном против сил, возглавляемых США в Афганистане, и принимала афганских боевиков на территории Пакистана. ТТП отличается от Талибана в Афганистане, но имеет с ним глубокие идеологические, социальные и языковые связи. Пакистан обвиняет афганский Талибан в предоставлении убежища ТТП на афганской территории, что Кабул отрицает. Пакистан проводил военные операции против ТТП на своей территории с ограниченным успехом, хотя наступление, завершившееся в 2016 году, значительно сократило число атак на несколько лет. С другой стороны, афганские талибы не раз угрожали Пакистану ведением войны террористическими методами. Мы им ясно сказали, если вы хвастаетесь своими баллистическими ракетами, атомной бомбой и прочим оружием, то у нас есть батальоны смертников, и у нас есть возможность противостоять неверным во всем мире. Пакистан тоже к ним относится. Да, Пакистан — часть этого лагеря. Руководству и народу Пакистана следует быть благодарными верховному лидеру Исламского Эмирата, уважаемому шейху-повелителю правоверных, за то, что он не позволяет моджахедам сделать следующий шаг. В противном случае, будьте уверены, клянусь единством Господа миров, я полностью вас заверяю. И это не лесть и не попытка кому-то угодить, таких качеств у нас нет. Если руководство Исламского Эмирата даст разрешение, будьте уверены, на территории Пакистана, в Пуштунистане, в Белуджистане, в Исламабаде у нас есть влияние. С нами мусульмане, сам пакистанский народ, который хочет исламскую систему и поддерживает нас. Мы способны в течение 24 часов взять Пакистан под контроль. Такие возможности у нас есть. Террористическую группировку «Талибан» в качестве властей Афганистана признает только Россия. Там недавно появился даже посол группировки, аккредитованный при МИД России и вручивший верительные грамоты Владимиру Путину. Неофициальную, но активную поддержку талибам также оказывают Китай и Индия, которая рассматривает эту террористическую группировку как один из способов давления на Пакистан, с которым у Индии на протяжении десятилетий независимости обеих стран неоднократно вспыхивали войны. В то же время к возможной войне за власть внутри Афганистана готовятся другие группировки, фактически вытесненные из страны. Так, еще в октябре, перед тем, как Пакистан и талибы заключили очередное перемирие, узбекский и афганский командир Абдул Рашид Дустум
находящийся в Турции, отдал приказ своим 25 тысячам лояльных бойцов в Афганистане находиться в полной готовности на случай, если режим движения «Талибан» рухнет на фоне нарастающих внутренних расколов и обострения напряженности с Пакистаном. Тогда же, в октябре 2025 года, Ахмад Масуд, сын командира панджшерских львов Ахмада Шаха Масуда, погибшего в 2001 году, публично поддержал позицию Пакистана. Он заявил, что режим движения «Талибан» распространяет терроризм повсюду, а позиция Пакистана по этому вопросу абсолютно верна. Напомним, Ахмад Масуд и его бойцы еще несколько месяцев после захвата власти Талибаном вели с ними бои и были последними, кто оказывал сопротивление террористам. Есть явные признаки сотрудничества между Талибаном и пакистанским Талибаном. Есть явные доказательства того, что Талибан и Ансар... Жители Чамана, пакистанского города у афганской границы, с тревогой надеются на открытие пограничного перехода между Пакистаном и Афганистаном. С прошлой ночи все на границе обеспокоены. Мы обращаемся к обеим странам с просьбой открыть границу. Мы бедные люди. Мы зарабатываем на жизнь благодаря этой границе. Теперь и наш заработок остановился. Мы просим вас. Люди встревожены и страдают. Пожалуйста, откройте границу. Пакистанцы, живущие дальше от границы и мест боевых действий, настроены более патриотично и требуют победы над Афганистаном. Это позитивное развитие событий. Хорошо, что те, кто совершил скрытую атаку, понесли последствия. Они сами к этому шли. Процедура была правильной, все сделано как следует. Наша пакистанская армия проделала отличную работу. Пакистан поступил правильно. Афганцы нападали, поэтому хорошо, что Пакистан дал ответ. Они убивали пакистанцев, и мы, наконец, заняли жесткую позицию. Прежде всего для нас важнее всего наша страна — Пакистан. Мы любим Пакистан от всего сердца. Если существует эта страна, существуем и мы. Но печально, что обе страны исламские. Было бы лучше решать вопросы иными способами, потому что по обе стороны мусульмане, и страдают именно мусульмане. Однако, когда речь идет об интересах страны, мы на стороне Пакистана. Мы молимся о том, чтобы Аллах позволил решить этот вопрос без войны, через диалог и переговоры между двумя странами. Жители Кабула рано утром в пятницу проснулись от звуков взрывов и выстрелов, когда Пакистан начал воздушные и наземные удары по целям талибов по всей территории. Было 2 часа ночи. Мы были с друзьями. Они сказали, что это может быть взрыв или землетрясение. Мы не спускались вниз по дому. Раздались слабые звуки выстрелов. Мы подождали немного, потом встали и вышли на улицу. Раздался звук взрыва, и мы проснулись. Было время предрассветной трапезы. Я не знаю, где именно произошел взрыв. Одни говорят, что атаковали район Дар-Уль-Аман, другие, что атаковали аэропорт. По итогам очередного раунда переговоров Тегерана и Вашингтона по иранской ядерной программе при посредничестве Омана, Иран заявил, что готов к соглашению только при полном снятии санкций США. Новый этап переговоров на техническом уровне запланирован на следующей неделе в Вене. В состав американской делегации вошли спецпосланник Дональда Трампа Стивен Уитков и зять президента Джаред Кушнер. Иран представлял глава МИД Аббас Аракчи. Переговоры проходили в 2 сессиях. После утренней встречи американская сторона была разочарована, но вечернее заседание оценили как позитивное. По данным Аль-Джазиры, Иран представил проект сделки, предлагая временно приостановить обогащение урана, не демонтируя объекты, сократить запасы урана и допустить инспекции МАГАТЭ. Источники CNN указывают, что Тегеран согласен на соглашение только при отмене всех американских санкций и резолюций Совбеза ООН. Тем временем Верховный комиссар ООН по правам человека Фолькер Турк призвал к немедленному введению моратория на смертную казнь в Иране. Ситуация в Иране остается нестабильной после того, как власти убили тысячи людей в ходе смертоносных репрессий в январе. В последние дни наблюдается новая волна протестов в университетах, что ясно показывает, что основные причины недовольства сохраняются. Продолжаются сообщения о репрессиях, включая аресты и давление на учебные заведения. Тысячи людей до сих пор числятся пропавшими без вести. Меня ужасают сообщения о том, что по меньшей мере 8 человек, включая 2 детей, были приговорены к смертной казни в связи с протестами. Еще 30 человек, как сообщается, находятся под угрозой такого же приговора. Я призываю к проведению независимых, беспристрастных и прозрачных расследований, гарантиям справедливого судебного разбирательства и немедленному мораторию на смертную казнь. Я крайне обеспокоен потенциальной эскалацией военных действий в регионе и ее последствиями для гражданского населения, и я надеюсь, что возобладает голос разума. Белый дом должен оценить,
Принесет ли дипломатия результаты? Или придется прибегнуть к крайне непредсказуемому и, вероятно, жестокому шагу к войне с Ираном? С точки зрения военной мощи сигналы США очевидны. Это, вероятно, крупнейшее скопление воздушной и морской силы в регионе со времени вторжения в Ирак в 2003 году. Некоторые самолеты дозаправки и штурмовики А-10 стоят на виду у туристов, приземляющихся в гражданских аэропортах Израиля и Крита. Но это не придает президенту США внезапного всемогущества в Персидском заливе. Соединенные Штаты пока выбрали дипломатию в первую очередь. Американские СМИ считают, что Трамп, по-видимому, уверен, что Иран намерен создать ядерное оружие, несмотря на заявление верховного лидера Али Хаминеи и оценку разведсообщества США в прошлом году. Вице-президент США Джей Ди Венс, в свою очередь, заявил, что удары по Ирану не приведут к затяжной многолетней войне. В интервью The Washington Post он подчеркнул, что нет никаких шансов на долгосрочный конфликт. Венс отметил, что остается скептиком по поводу иностранных военных интервенций, а решение по Ирану – это исключительно привилегия Дональда Трампа. Среди возможных вариантов – точечные удары, чтобы не дать Ирану создать ядерное оружие или дипломатическое решение. По словам вице-президента, прошлогодняя операция против Ирана и январский захват Николаса Мадуро были строго ограничены по целям и рамкам. Венс подчеркнул, что прошлые ошибки не означают, что США не могут участвовать в военных действиях в будущем, но действовать нужно осторожно. А тем временем командующий Центральным командованием армии США адмирал Брэд Купер провел для президента Дональда Трампа закрытый брифинг о возможных военных действиях против Ирана, сообщает ABC News. В брифинге участвовал также председатель Объединенного комитета начальников штабов генерал Дэн Кейн. Источники ABC отмечают, что вариант совместной американо-израильской операции против Ирана остается на столе и продолжает рассматриваться. Одновременно Соединенные Штаты начали эвакуацию сотрудников своего посольства в Израиле, а также членов их семей. Виктор Орбан все глубже погружается в состояние предвыборной битвы. Голосование назначено на 12 апреля. По данным большинства соцопросов, партия Орбана «Фидес» начала резко отставать от своего главного соперника партии Петера Мадяра Тиса. Разрыв составляет по разным данным от 10 до 23%. На этом фоне венгерский премьер-министр объявил об украинской угрозе венгерским энергетическим объектам, ввел на них дополнительную охрану и приказал выставить вокруг системы ПВО. А затем выступил по радио с заявлением, как соловьиной трелью. Несколько минут назад я разговаривал по телефону с Робертом Фицо, премьер-министром Словакии. Нефтяная блокада охватила не только Венгрию, но и Словакию. Нефтепровод «Дружба» заблокирован Зеленским и Украиной. Это опасно не только для Венгрии, но и для Словакии. Мы создадим совместную следственную комиссию, и задачей этой комиссии будет выехать на место происшествия и увидеть реальность. Я призываю президента Зеленского разрешить этой следственной комиссии прибыть на место и обеспечить необходимые условия для ее работы. Теперь они напали на нас. Они ввели нефтяную блокаду. Теперь они нацелены не на наших людей или наши города, а на нашу экономику, потому что если не будет нефти, по которой будет осуществляться дружественная торговля, это приведет к экономическому хаосу. Мы знаем, что украинцы способны на все. Не случайно мне пришлось направить солдат на критически важные энергетические объекты, чтобы они вместе с правоохранительными органами и службами по ликвидации последствий стихийных бедствий, включая полицию, охраняли наши ключевые объекты. Президент Зеленский лжет. Он не говорит правду. Никаких технических препятствий для начала транспортировки нефти в Венгрию нет. Бедные западноевропейцы не знают украинцев и не знают условий в Центральной Европе. Они верят тому, что говорит Зеленский, а это очевидная ложь. Что существуют технические причины, по которым нефть не может поступить, и они в это верят. Это все еще такой наивный мир. Если украинец что-то нам говорит, мы проверяем это трижды, мы им тоже это советовали, и они успокаивались. Мы говорили: хорошо, но тогда давайте поедем вместе. Посмотрим, что будет, но украинцы пока не хотят принимать миссию по установлению фактов. В свою очередь, офис президента Украины объявил, что Владимир Зеленский провел телефонный разговор с Робертом Фицо, в ходе которого пригласил премьер-министра Словакии на переговоры в Киев. Украинская сторона пытается развернуть кампанию, направленную на достижение цели Украины, которая заключается в том, чтобы технологически было невозможно доставить нефть в Словацкую республику через ее территорию. Нефть, которую акционерное общество «Словнафт» покупает на белорусско-украинской границе.
Поэтому в данном случае не может быть никаких аргументов, что это транзит российской нефти, а транзит нефти, которая уже находится в собственности нефтеперерабатывающего завода «Славнафт». Сегодня я впервые заявил премьер-министру Венгрии Виктору Орбану, что нефтепровод не поврежден. Он не поврежден. Просто если его повредили сегодня, завтра, послезавтра, намеренно, как они уничтожили Nord Stream, Украина, несомненно, способна на это. И поскольку у нас диаметрально противоположные мнения относительно технического состояния нефтепровода, поскольку у нас есть информация о том, что нефтепровод функционирует, мы договорились с премьер-министром Венгрии о создании инспекционной группы. В состав этой группы должны входить представители Словакии, Венгрии, а также, несомненно, представители Европейской комиссии. И этой инспекционной группе следует разрешить посетить участок нефтепровода «Дружба», который, по утверждению президента Зеленского, поврежден и препятствует транзиту нефти, закупаемой компанией «Словнафт» на белорусско-украинской границе в соответствии с контрактами. Дикие шимпанзе в Уганде помогли подтвердить гипотезу о «пьяной обезьяне», предполагающую, что приматы исторически сталкивались с низкими концентрациями алкоголя в ферментированных фруктах и могли испытывать к нему влечение. В новом исследовании анализ мочи показал, что большинство образцов содержали метаболический маркер этанола – этилглюкуронид. Итак, гипотеза пьяной обезьяны, если дать ей определение, гласит, что тяга человека к алкоголю является результатом нашего эволюционного наследия как людей и как фруктоедов в далеком прошлом, миллионы лет назад. И на самом деле, до недавнего времени мы преимущественно ели фрукты. А расстройство, связанное с употреблением алкоголя, предположительно является своего рода несоответствием между тем, что мы получали из фруктов в своем рационе, и тем, что мы можем получить сегодня с помощью дистилляции и целенаправленной ферментации. Ученые напоминают, что шимпанзе и обезьяны бонобо все-таки не люди и не напиваются до человеческого состояния. Показатели интоксикации у шимпанзе напрямую с человеческими несопоставимы. Однако теоретически одна обезьянья порция ферментированных фруктов может дать кратковременную дозу, сравнимую с одной порцией алкоголя. Основным источником этанола в рационе исследователи считают ферментированные фрукты, например, африканское звездчатое яблоко. Все эти исследования призваны ответить на важный вопрос в теории эволюции. Выбирают ли обезьяны фрукты с более высоким содержанием этанола специально или используют их для питания, чтобы просто выживать? Да, следует сказать, что более вероятно, что мы можем ожидать стабильного низкоуровневого воздействия этанола на шимпанзе пропорционально потреблению ими фруктов. Гипотетически, в зависимости от того, какие фрукты они едят, сколько в них алкоголя и как быстро они получают калории, они могут съесть достаточно фруктов за один раз, чтобы получить кратковременную дозу, подобную одной порции алкоголя. Итак, недостающим звеном, конечно же, остается вопрос предпочтений. Могут ли шимпанзе использовать этанол и ферментацию, чтобы каким-то образом определить состояние фруктов и принимать более выгодные решения при поиске пищи, и, следовательно, выживать лучше, чем обезьяны, которые этого не делают? И это был бы один из главных эволюционных вопросов, решение которого пьяная обезьяна до сих пор ждет.